Мои хорошие, я хочу представить вашему вниманию мои свечи. Эта свеча называется «Мудрость дракона». Я надеюсь, вам всем видно. Вот. И эти свечи я создаю сама. Это мое творчество. Я люблю очень этим заниматься. Я занимаюсь травами. И поэтому все свечки, в состав моих свечей входят травы и масла. Свечи на чистку, на открытие энергетических каналов, финансовых каналов, свечи для медитации. Вот эти свечки у меня сегодня уезжают путешествовать по миру. Их заказал очень хороший человек, астролог, вот, с которым я дружу. И поэтому вот сегодня у меня их забирают. Я люблю работать со свечами, потому что огонь – это очистительная сила. Вот, это природная стихия, да, могущественная стихия, которая защищает нас, оберегает нас, да, успокаивает. Вот. Хочу сегодня предложить расклад. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Давайте посмотрим. Кстати, хочу сегодня зажечь красную свечу. Вот, потому что каждый мой расклад происходит именно с такого ритуала. Вот, я люблю все природное. Я люблю камни натуральные. Вообще, я очень люблю природу. Я очень часто езжу в лес. Вот, там я наполняюсь силой, энергией. Вот. Поэтому давайте посмотрим, что стучит, что гремит, что на пороге стоит на нашей колоде Рекхама. Давайте приступим. Ух ты, стучит в вашу жизнь, девочки. Девочки и мальчики, мои хорошие, потому что я знаю, что и мальчики подписались на меня. Я очень благодарю вообще всех своих подписчиков, всех, кто поддерживает меня. Благодарю, мои хорошие. Всех вам благ. Но здесь идет, знаете, наверное, скорее всего, вашу жизнь. Это какая-то большая любовь. Здесь может говориться не только о такой любви, как у женщины с мужчиной, да, здесь еще идет речь о безусловной любви, то есть любить всех, любить этот мир, понимаете, любить природу, любить животных, любить саму себя, то есть здесь идет открытие внутреннее, духовное, какой-то рассвет идет внутри вас, вот вы расцветаете, потому что рядом идет карта мира, это говорит о путешествии, о каком-то путешествии в новое, понимаете? Вот, то есть вы идете в новое, вы оставляете какие-то чувства, свое какое-то вот такое негативное состояние, да. Вот у кого-то здесь были разочарования глубокие в чувствах, да, в любви, в эмоциях. И вы решаетесь больше никому не дарить, да, свои эмоции и чувства, а сохранить их как бы для себя, да. Но для многих здесь еще проиграется, что в вашу жизнь придет мужчина. Потому что здесь выходит пентаклевый король. Но мужчина здесь не только земных знаков зодиака, да, мужчина работяга, скажем так, да, вот, который такой, он серьезный, скажем так, по жизни человек, да, он знает, что ему нужно, он трудится, он работает, но на эмоции и на чувства немножко жадноватый, да, человек немножко скуп на это, на проявления, на какие-то такие вот. Вот, дальше посмотрим, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Девочки, у кого-то путешествие прям реально будет 100% проиграется, либо какая-то дорога приятная, потому что здесь выходит и карта мира, и колесница, вот. И вам высшие силы дают какой-то шанс. Вы знаете, у кого-то придет очень большая денежная сумма, я бы так сказала, да, кому-то придут большие деньги. А у кого-то, здесь еще и карта Солнца, будет шанс встретить человека, да, вот, о котором вы, возможно, мечтали и думали, да, и эти отношения, я вам могу сказать, с вот этим пентаклевым мужчиной могут привести к серьезным отношениям, то есть к дому, к общему дому. Вот, вы будете радоваться чему-то, какие-то хорошие новости вам придут. Это может быть связано, понимаете, с недвижимостью. Кто-то может купить квартиру, кто-то может купить машину, дачу там или еще что-то. То есть я хочу сказать, что ваше желание непременно сбудется. Вот, давайте еще посмотрим, вытащим 3 карты. Вы очень сильный, вы очень мудрый человек, вы знаете, что вам нужно по жизни. Ну, кстати,
тот, у кого нет пары, он ее обязательно обретет, потому что здесь выходит император. Вы ценная женщина, достойная женщина, женщина-мама, женщина-жена. Вот. И вы встретите, понимаете, в ближайшее время, это у многих проиграется, вы притянете к себе своего императора, девочки. И я благодарю вас всех за расклад. Всех люблю, целую.